Меня зовут Руслан Майборда, я один из инициаторов движения «Критическая масса» в Украине. Сегодня мы провели первую критическую массу в Киеве. Идея критической массы идет, скажем, насчитывает уже больше 20 лет. Началась она в Сан-Франциско. Идея заключается в том, что это практически спонтанный, неформальный сбор велосипедистов с целью привлечения общественного внимания к проблемам велодвижения, велоинфраструктуры. И так далее проводится практически по всему миру очень популярен в европе в америке также ну и вот в данном случае докатилась с критической массой до украины начали мы с того что сделали критическую массу как альтернативу велодню в одессе вот это было 31 мая и после этого решили проводить провести в Киеве и в других городах Украины то есть вот сейчас как раз 21 июня первая критическая масса прошла в Киеве. Мне кажется, успешно. Я думаю, на нас собралось около 300-400 человек. И мы с удовольствием проехались по городу, привлекая внимание э, граждан на улицах Киева.